Заявляю официально, что руководством областной государственной администрации Днепропетровской области принято решение выплатить вознаграждение в 500 тысяч гривен личному составу воинской части города Мариуполя, которые сегодня ночью отразили нападение сепаратистов. Большая просьба командира части связаться с нами, или мы сами вечером найдем его и передадим деньги. Спасибо. Добрый день. Я хочу сделать официальное заявление. Я, Береза Юрий Николаевич, командир спецподразделения Днепр-1, делаю следующее заявление. Для представителей прессы, жителей восточных регионов, где происходят массовые беспорядки, заявляю. Первое. За каждого переданного диверсанта в штаб национальной защиты Днепропетровской области объявляет вознаграждение в размере 10 тысяч долларов США. Второе. За каждую сданную единицу стрелкового оружия объявляю вознаграждение. Одна тысяча долларов США за автомат, полторы тысячи долларов США за пулемет, 2000 долларов США за гранатомет. Третье. За каждое освобожденное административное здание объявляю вознаграждение в размере 200 тысяч долларов США. Передача диверсантов и оружия соответствую... и соответствующего вознаграждения – за них будет происходить на блокпостах, которые находятся на границе Днепропетровской области. Покровский район, село Покровское, ответственный Кузьменко Александр. Первый блокпост, второй блокпост, поворот на село Просиное, Горячий Сергей, Межевской район, Новопедгороднее, Халименко Павел. Второй блокпост, село Славянка, Александр Бороданов. Петропавловский район, село Александрополь, Терещенко Игорь, Петропавловка, поворот на Петр... Першотравенск, Бородаев Александр. Все процессы будут происходить анонимно. Мы гарантируем передающей стороне полную конфиденциальность. Передача административных зданий под охрану батальона «Днепр» будет осуществляться следующим образом. На блокпостах будут развернуты группы, и мы ожидаем представителей общественности или их парламентеров, которые обеспечат проход групп охраны к админзданиям специально сформированной роте «Донбасс», которая является структурным подразделением батальона «Днепр». И последнее. Я, Береза Юрий Николаевич, гарантирую всем гражданам, гражданам, изъявившим желание сотрудничать с штабом национальной защиты, полную анонимность, конфиденциальность и передачу вознаграждения. Ответственно заявляю, что мы готовы защитить всех русскоязычных граждан Востока Украины. Спасибо за внимание.